Всем привет! Приехал 90 2.5 на диагностику подвески. Жалуется, что есть какие-то посторонние звуки. Произведем осмотр автомобиля. На 90-ках проверяются опорные чашки. Это на второй платформе обязательно. Фонариком свечу и показываю. Вот монтажкой мы поддеваем. Постараюсь показать вам. Вот, если видно, то опорная чашка оторвана, ее надо менять. Дальше смотрим на верхнюю опору двигателя. Если видно, она оторвана. Проверяем качество тормозной жидкости. Вставляем тестер, нажимаем. У нас видно, не видно, горит красная лампочка. Это говорит о том, что больше 3% влаги. Требуется замена. Втулка переднего стабилизатора отслоилась. Требуется замена стабилизатора. Так, дальше мы видим, пыльник порвался, смазка вытекла. Рекомендуется замена пыльника. Теперь стойки стабилизатора. Если слышно, передние обе, что правая, что левая, стучат. Замена. Растяжка коробки нижняя, она меняется с верхней опорой, она оторвана, ее менять. Здесь небольшое запотевание, пока что течи как таковой нету. Замыть и кататься. Проверяется люфт втулки угловой. Вращаем. Есть люфт. Приходится менять. Здесь втулка между коробкой и угловой. Бывает, что шлицы на самой угловой стачиваются, поэтому приходится менять как втулку, так и угловую передачу. Задняя подвеска. Сайлентблоки отслоились. Надо будет менять их. В этом видео я показал основные неисправности, которые были обнаружены. Для наглядности. Всем спасибо. Пока.